Слава Украине! Приветствуем вот Полонского. Украина вводит санкции против Петра Алексеевича Порошенко. Да, сегодня, точнее это еще вчера была новость, да, но вот сегодня это просто новина дня. Итак, что подразумевают санкции? Я буду читать и объяснять украинскую мову, вот, но для русских буду переводить сразу, потому что много людей, которые не понимают из Казахстана, Азербайджана, я просто смотрю по по тому кто по списку стран, с которых происходят просмотры, очень много людей из этих стран: Эстония, Латвия, Литва, Штаты и так далее, Россия, Беларусь остались до сих пор, поэтому приход придется мне немножечко вам объяснять, потому что тут про украинскую мову. Итак. На кого, на кого наложены санкции? Это наши олигархи. То есть то, что Зеленский обещал сделать еще... В каком он году у нас выиграл выборы? Я уже не помню. В 19-м, 20-м? Напомните мне, не суть важно. Весна пройдет, сажаты будем, да? Еще тогда было сказано, но, к сожалению, тогда никто не сел. Чуть позже сел, присел немножко один Коломойский отдуваться за всех подряд. Вот. Ну, а все остальные гуляли на свободе, как говорится, пользовались всем бессменно награбованным да, имуществом. А теперь вот на них все это самое. Все то же самое, что на Коломойского рухнуло. Значит так, кто попал под санкции? Коломойский, Порошенко, Боголюбов, Живаго, Медведчук. Ну, Медведчук, понятное дело, сбежал на Москву и как бы сидит там. Но прикол в том, что у него же осталось куча имущества в Украине. Поэтому ее, его тоже можно будет забрать. Либо у людей, аффилированных с Медведчуком, тоже можно будет забрать это имущество. Этого имущества очень и очень много. Итак, вот эти все супчики, которых я перечислил. Э основные санкции, которые на них сейчас накладываются. Знаешь такое? Позбавление державных наград Украины. Державные награды, понятно, это, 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 это добрая вещь. Это хорошая вещь. Но такое, они могут это пережить, это люди, которые зациклены на деньгах и только на деньгах, поэтому единственное, что их интересует, это деньги. И вот тут переходим к интересным моментам. Блокование активов, темчасовое позбавление, право користуватися та распоряджаться активами, что наложить физичные, або юридичные особі а також активами, що до каких така особа может прямо чи опосередкованно через інших физичных або юридичных осіб вчиняти идеи, то тоже не за зместом, с здійсненню права розпоряджання ними. Рассказываю, что-то такое. Уж что не все по-украински понимают, значит, смотрите. Значит, они не их лишают права распоряжаться имуществами имуществом. Более того лишаются права распоряжения имуществом люди с ними связанные которые могли бы в принципе распоряжаться этим имуществом вместо них то есть люди там у которых доверенности на их имущество а также тещи жены, дети ухилянты и так далее вы меня поняли да вот эта вся публика не может распоряжаться этим имуществом обмежание торговых операций полное припинення. ну то торговой операции вести нельзя обмежание частково Да еще одно санкции вот это очень важно крайне важно все эти санкции бессрочны навсегда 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 вот вот это важно то есть таких олигархов у нас больше не будет а все перечисленные однозначно олигархи Обмеження торгівельних операцій, повне припинення. Ніяких торгових операцій вести в Україні вони більше не можуть. Обмеження, часткове чи повне припинення транзиту ресурсів, польотів та перевезень Україною, повне припинення. Ага, тобто ніяких польотів вони не можуть завершати, ніяких транзитів ресурсів і так далі. Це капець. Запобігання виведенню капітальних за межі України. Тобто вивести капітали з України. Никто из них не сможет ни на какой Кипр. Умеренный Кипр, да, ки и все мрели и выводили капиталы, и створили там державу-державе, да, там там уже на том Кипре уже он пухнет от денег, сворованных в Украине. Ну вот эти супчики больше этого делать не смогут. Зупины неэкономичных Та финансовых Забавязан Да, ну понятно, что если на них санкции наложены То никаких экономических Или финансовых Обязательств Эта публика больше исполнять не может Вот это важно Заборона участі у приватизації або оренді державного майна резидентами іноземної держави та особами, які прямо чи опосередковано контролюються резидентами іноземної держави або діють в їх інтересах. Коротше, не тільки їм ну і любия там. Е Вот я же говорю, они там на Кипре на открывали компании, кто где-то в штате Мэн, кто-то где-то там, тот там, тот там. А потом эти компании под видом э, иностранных капиталовложений грабуют Украину, да, заходят сюда и тут скупают, ну, дают налево-направо, направо-налево, а потом им устраивают, значит, конкурс, в котором выдвигают такие условия, что кроме вот этой компании никто и победить не может, ну, соответственно, она и побеждает. Так вот это тоже им запрещено. Даже если это к этой компании они напрямую не относятся, а относятся опосредкованно, соответственно, тоже они, тоже они не могут работать в Украине. Так, заборона там этого самого. Короче говоря, никакой аренды, никаких покупок державного майна они делать больше не могут. Сейчас почитаю, что там еще такого интересного наложили. Целую кучу наложили. О! Вот тут интересно. Вот это прямо, вот прямо по-живому. Заборона на бутя у власти земельных, земельных делянок. О, вот это да. Земельные делянки, это то, что они больше всего на свете любят. Потому что воровать землю и, и, и прихватизировать это то, что им нравится. Если вы видели, сколько там в Винницкой области наворовано, господи, прости. Там просто тысячи гектар. Дальше. Инши санкции. Еще, в принципе, их застосование. Ага, заборона укладення договорів та вчинення правочинів. Заборона вчинення правочинів щодо цінних паперів, виданих цією особою, Заборона виплати дивідендів або інших платежів пов'язаних із корпоративними правами е, плава, право власності, на частку акції, паї на користь що щодо якої застосовані акції та осіб що діють від її імені безстроково. Коротше говоря, ніяких цінних бумаг продавати, вони не можуть. Люди, которые діють від їх імені. Тоже не могут. И люди, которые опосередкованы, то есть, ну, это не полностью, но, но знают, что это люди, которые не, не пол, как бы формально не связаны с ними, но все знают, что это люди, которые с ними связаны. Эти тоже не могут. Короче, наглухо. Все вообще, все нахрен зарубили. Капец. Вот. Так, у меня только один вопрос, ребята. Я, я, я очень люблю тортики Рошен. Это теперь, это, это как теперь? Я, я их не покушаю больше. Так, вы там варма смотрите, что вы хорошо, новые хозяева, я не знаю, кто там кого поставит на бывшее майно Порошенко, но вот этот завод, который выпускает кексики и тортики, он должен работать. Бо Полонский дуже их поважает любоисты. А так мне все нравится. Все бы до Украина.